Так что всем привет, им и в цьому видео мы, короче, будем дослідивать новенькую ВК-шку. Мы просто не уже. Мені треба просто цього тигра підослідити, И у мене будет ВК. Вообще. У меня даже цей есть просто в чем прикол. Давайте я зараз вам покажу, що у мене есть. Что мені не що я її можу спокойно дослідити. Раз Бемс. 100% знижка. И два с БМ, 100% знижка. Все. Ну, я готов пожертвовать там, эти вот 700 голдишки, это все. Покупаю, беру. Мне винный тигр. А вот вкх О, не, ну блин, 417. Честно, кого как... жалковато не трочить. Ну, так, 12к стоит. Ну, это же просто дофармимся. Свободки, на 12к свободки, кстати. А, я уже, кстати, не знаю. Что, по 400, типа? Блин, ну... 400 голды, типа, ну, за это... Все там сейчас подарочки, бонусики, так что... Ладно. сертификатиком. Покупаю. Покупаю. Все, я забрал это. Я забрал эту имбу. Вот этого вот, гиганта просто. Он же гигантский. Посмотрите на размеры. Я мечтал просто о нем. Не, ну вот я вот уже мечтал, честно. Очень даже я очень даже давно хотел все его приобрести. Этот танчик. Меня он очень даже давно интересовал. Мне очень даже давно ну, нравился. Блин. У него 1900 хп. Так он на до 2к танец. Да медленный, ну, так. У него броня какая. <coughs> То как... Какой у него дамаг? У него вроде... ну вроде 500 хп дамаг. Вроде 500 дамаг. Он дамажит жестко. Что это мой варик. Надо сейчас аккуратненько вот так вот заезжать. Дальше. Надо сейчас по-другому немного. Я сейчас немного по-другому развернуться. Я сейчас просто так неправильно сейчас стал, что я по нему не попаду. Что я боком стоял так ну, я, в принципе, Лбом я, в принципе, ну да, лбом я танкую. То как это я не танкую его? А, там какая-то ПТХ стоит. А ПТХ я могу, конечно, не станковать. Ну да, перезарядка миллион лет, но... Не, ну честно, что-то броня меня не очень устроила. Что-то, -то, честно. честно. Mm, Такое себе. Ты мне в лоб? А, НЛДХ. -а, Точно. <с delicious> Если НЛД не подставлять, это вообще мясо. Вот это мелочь позорная. Да, это вот это мелочь золотая. Сюда лезет, а а я-я-я-я! -а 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 -а. Меня дамажить? А, да, меня я отсюда буду дамажить. Не, ну этот не вытонуть было бы, потому что меня со всех сторон могут дамажить, типа. Но это уже вообще без шансов. Ладно. Ну, уже в другой раз. И на видосику мы выигрываем ось... Ось. Вот такие косик, вот такие мистичный контейнер. Ну вот тут что может выпасть? Я вам показываю. Кому интересно? Может, я что Это на паузу поставить, чтобы прочитать. Так вот я вам перемотаю. Вот так вот можете сделать. Поставить на паузу и прочитать. И вот тут вот. Ну, это, может быть, это не надо, вот. Ну, это тоже можете прочитать. И что же есть? Он-то не их всех. Погодите, а тут танчики выпадают? Тут танки выпадают, оказывается. Честно, то я так не знал А, не, ну тут не только танки, наш я же так и знал. На какую-то гамняшку есть тоже шанс. На какую-то гамняшку тоже есть шанс. Не, ну тут сами высокие, конечно, тут есть и тут есть и десятки. Ну и десяток тут не так уж и много. Тут девяток больше. Но тут десятки, девятки тоже можно выбить. Не, ну, мне вот немного надо бы <coughs> при... А, блин, тут обвис не можно. Чё, блядь, жаль, жаль. Вот за обвис уже жаль. М -м -м. Жалко, ведь я хотел причепить на него обвис. Uh -huh, прикольно, кстати, он смотрится с таким. Ладно, вставлю вот так вот <coughs> штучку. Ну и везде протыкиваю. Ну то что-то весь не можно, походу. Где шман покупаю? Вперед. Ну і обладнання треба би трохи. А, ну мені може, звісно, не на все обладнання витить. Оце от, от я буду брати. Живучий сразу вже. Вече <кій> я трохи просто приболів. Не, ну це. Ні, це камуфляж мені не а от світічок, так. Да. Камуфляж мені не підходить. Подох... ну зарядик, напевно, помощнее сейчас сделаю. А вот этот уже, наверное, шаблон. На... Нет, вот это вот я возьму уже. Тут я уже живу через прав. Не, ну я хоть бы честно. что-то есть обортание корпуса, не, корпус. Нет, краще. Ага, Три голдишки. Пофиг. Три голды можем потратить. Нет, тут у меня уже не хватает. Не, ну я, в принципе, так нормально его даже прокачал. Змех. Не, ну все-таки прям довольно-таки тяжелый танк. Максимум, за что я удивлен, то, что тут, типа, не можно ставить обвис. что странно, типа, на всех других танчиках можно ставить. Ну, что, я заметил, взять даже тот самый Т-29, он огромный, да. Но он помещает или ячейку, а нет. Хотя они примерно одинаковые по размерам. Ну, вот, вот, на Т29 вот так вот в длину, ой, це... точнее, перепутав ВКХ в длину и от Т29. Ой, це, почекайте, объект. Да, ВКХ. А, не, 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 а, не, Т29, еще коротенькая. Ну, пуха. Вот мне вот банка нравится на Т29, здоровая. Вот на этом, что вообще какая-то малюсенькая. Ладно, погнали. Дальше. Ну <с> это. Я зараз, конечно, спробую вытянуть типа эту катку, но есть дело в том, что. Он дуже медленный, ну, и для него треба... Ну, Им треба очень багато возиться. Может, я даже чуть-чуть позже с другом запишу это и... Бой друг против друга, один на один, на... у него будет ИС-6, а у меня вот... Смотрю, каха. Я просто помню, мы с ним недавно играли. Это я... И бой один на один. У меня еще был объект, но он не вытащил меня из-за того, что у меня объект быстрый. Он просто не умею толком так ну, против... один на один против быстрого... Без... на тяжелом танке против среднего. Но ну, особенно такого, как у меня. Быстрого. Среднего танка. Это сложно будет. Это сложно. А вот против вот так вот уже будет, немец против совета будет, а не совет против совета. Я как раз вы вот это понимать, стоит ли премка... Ну, ещё я вам порекомендую больше, если вы покупать какую-нибудь премку, вы не... короче, объект 274А, а он из 6, из 6 фигня. Я что выяснил, он везде дамажится. У него есть куча таких зон. А у меня он, у меня нлдх стоит, о, вот так вот, все, я нлдх закрыл. Не, Т32 я бы не советовал бы, если у вас был Т29, то это чувствую, как и у меня, потому что вам лучше дальше не качаться до Т32, Т32 это фигня, полнейшая. Я его просто в обновлении опустили. А Но на начало он был нормальный. Его просто в обнове вообще опустили, унизили. Это вообще фигня. Это фуфло Это фуфло такое, конечно. Ну, кстати, сейчас почти у всех есть Т. 32 Т-32. <как> <как> вот моя проблема. Мои уязвимые зона это... НЛДХ и Люк. А у Иса 6 есть цель. Уязвимка цель. Ця. Я вон. Уязвимка у Иса 6 у него просто со спереди стоит Люк. Я думаю, Кто, -то, кто играл в 1 на 1 с, ш... с типом на ИС-6? Я думаю, много кто видел такой лючок. Або кто вообще когда то видел 6 то и лючок вообще картон. Он а еще картон. Ну, типа, его можно спокойно пробивать. Если вы будете идти в бой, домашний лючок. Даже если он будет показываться, типа, красным, то, что он не пробивается, домашний все равно люк. Не надо даже зачем мы на у просто такие настройки, я вам просто скажу. что это Ариф. Это Блиц. Просто мои синие настройки. Mm. Да, НЛД худомажили. Я уже думал, то, что мне ВЛД пробили. Не, мне ВЛД никто не пробивает. Что не удивительно. Не, ну НЛД картон, да. НЛД и в Маусе картон. Просто надо... Надо просто уметь подставляться. Маус надо там еще щеку маленькую поставить. Показывать. А тут вот надо... Вот знаете, как я вам показывал против Т-32, когда я играл? вот надо вот так вот под горочку спокойно. У тебя НЛД не пробило. У тебя НЛД х У тебя НЛД не видно. А я хотел выйти и забрать награду, но все равно. Говорит, у тебя не светится НЛД, из за чего ВЛД, а ВЛД у тебя вообще сталь. ВЛД у тебя никто не пробьет. Ну, кроме Мауса, у них может быть или это, это, НЛД. Кто это? Чиз? Ты будешь ехать или нет? Ты что-то ты, типа отправлял? О, блоха. Здорово. Блажка. Будешь с нами? Егорик. Егорик, я тебя... Я тебе предлагаю быть, с... быть со мной. Быть с нами. Потому что... Боже, эту блажку скоро завалят. ВК это такое дело, оно такое тяжелое просто. Это просто тяжелый танк. Это просто тяжелый танк. -мо, я сейчас 12 километров еду. О, а, быстрее. Опять. А, нет, не быстрее. Уже. В общем, 10 км еду. В среднем. тип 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 сейчас ловит плюху бам а, -а, -а мне нлд да типа а да нлд О, у меня есть идейка у меня есть идейка меня есть индейка так вот подставить в лд вот. Подзадолбал вот этот мелкий Пис мелкий засранец. А, -а, -а. а я. А что, -а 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 -а. <служко> а не ожидал такого-то поворота? Даже тебя раскроют. А, -а, -а зараза, вот это вот. вот катается где-то нет, ну... А. а это вот тигр тут оказывается, все это время катался. Честно, я его не видел. Ну а то что оттуда, типа, какой-то тип катается вот этот. Вот. Потому что дома шел где-то оттуда, это оказывается тигр там катался, он просто спрятался. Ладно, все, я просто перемотал. Это здоровье на хатке. такое. Письма с Вот что тут по с повещением? так вот просто зарублю. Здесь вот эти вот кашки можно прокрутить по кашу. Еще плюс. одиннадцать к Блин, так это только не, не мало. Честно, я, если бы знал бы, я 400 голдишки не тратил. Блин. Так что открывать тогда. да? Такие касики. Все, продолжаем. Ладно, у меня вот максим. Ось, Якщо ви будете колись грати, грати проти цієї фігні. бійте, якщо... якщо ви хочете борти пробивати, не бійте оцю ні... Бачите оцю от лінію Будь, в баковушті. В нижню частину не бійте, бійте в верхню. А якщо ви спереду, то бийте ліпа НЛД, от... то, що знизу, піде. То, що знизу. В цей. Як так сказати, біля гусінець. Во. А ВЛД ні, не бійте, ви все не В ВЛД це оце, просто сам перед. Або Люк, якщо не видно НЛД, бийте люк. В крайнім випадку можна еще башні спроти пробити. Ну це оце, там, де пушка стоїть. Так, ну тут я вже позов. Як вони розбирав з таких різних подарочков? У мене вже. Ні, у мене нема. Тінша, так. Йома. Вибачте, за склейки, просто можуть бути скліки, із-за того, що це кішка ходить, то треба двері відкривати. ладно, продолжим. Мне что? Вот. Не хватает, а не, не хватает серы, ну, ничего. Серу я, возможно, вот так-то, в принципе, и подфармить. вот мне уже до моски небагато залишилось. осталось. Мне, в принципе, и до мауса. Да прям, чтобы... Тут уже и маус не за горами. А, блин. Не, мне еще не щенец. тело все не на хотя разориться. Да не, я не хочу якось разориться тут. Ну хотя. А, 215 мало. Плюс 215, я в 2015 родился, так что это счастливое число. Так что пусть будет. Давайте вот так вот просто буду брать, не думать, отдыхать. Это ну, раз бигбосовый пуля. <coughs> ну, вот блин. Вообще травы для прививки взять. <coughs> Вот тут, тут. Выезжаем. Я, конечно, на биг-босс. Ну. Но... <coughs> Я, конечно, не босс но, в принципе, ОКВ-4. четыре? <coughs> будешь дружку? Вот это прессану. Ты знаешь, я тебя могу присынуть. Тип, ну, отстань, пожалуйста. Не цепляйся, думаю, за это. Ты сам напросился, ну, честно. Не пойму от этих вот типов, которые вот цепляются. Не своего уровня. А як вони меня пробивают? Что-то не пойму. Что у них за орудие? Тут уже странное пусть. Мое же... Подождите. А я знаю, у меня на НЛД там, наверное, содерявы. Точно. У меня здесь люк. Люк и НЛД. Какие волшебные двизоны все две зоны. на не, не присвоили. Сейчас получишь. По жопе зараз получишь, я тебе сказал. Ну вся как за тебе. А, все. Ну, уже покинчил. Братанчик, тикай Тикай, краще. Опля. Да это нафиг. На перезарядка миллион пуки. На. No. Братан, братан, краще текай. Ты же зараз башту открутить. <с с> я я на дал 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 это я хотел меня с повитря из него фп ладно я краще я не, ну, вигодно, так мне краще я буду текать не мы мне не выгодно так их не краще текать мало хп Зараз, <реш> <реш> Там ще тіпи. Там ще тіпи стоять. Далі. А от хто мене доможить. Все, дякую за допомогу. Зараз допоможемо. прикрывай. И я тут... Блин. Я майже дав. Я хотел э, потом слинять за трупик. И думал, что меня не пострелили. Но я забыл все, то что я уже, то, что я уже не, что я уже не мелкий таракан. что <гум> уже какой-то бык, так сказать, огромный. І вже ніде не поміститься. То... Звідки такі дамаги? Ну? 600 хп дамаги. Ну нафіг, Чому мене танк вообще не їде? Ви зараз прикалуєтеся. Це за парк. Це за Діснейленд. Когда я бегаю, был Диснейленд. Постоянно происходит. Точно какие-то карусельки. И всякие такие. Не бои какие-то якийсь... реально. Мелочь пузатая. И далее. Давай. М то куда ты летишь? Куда? Что я был бы против? Против на ком-то... Ну, уже было бы... Капец. Копать. Копать, копать. А, у меня НЛД стычеешь, все, мне не копать. Ну, тогда у меня НЛД стояла вообще. Она, наверное, ЛД была на одном месте. Волокивит. Это я люблю волокивит, я просто предвидел, себе. Ура! Ой, не так. Во. Мясос. Да, вот это где? Далее. Так, ну я вже пролистав. Ну я думаю, що те, що на чому можна закінчувати відео, ну то, що воно вже затягнулося трохи. Вже 28 хвилин. Так що. Тоді. Зараз якраз таки буду знімати наступне відео з Касіком. Так що всім папа. -па. І підписуйтеся на мій TikTok і лайк. Нік той самий, як і в Ютубі.